Мы готовы. Начиная с завтрашнего дня коммунальное предприятие «Балансодержатель моста номер 2», это КП «Днепроавтомост», приступает к работам по перекрытию одной половины моста. Это связано с необходимостью продолжения капитального ремонта. В частности, за свои средства коммунальное предприятие «Днепроавтомост» начнет демонтажные работы по ограждению, по демонтажу асфальтобетонного покрытия, а также по демонтажу старых опор электроосвещения, на котором также ранее была использована подвеска для троллейбусов. То есть до момента проведения тендера и заключения договора с новым подрядчиком, для того, чтобы не терять время, коммунальное предприятие эти работы проведет самостоятельно. Согласно календарному графику, который имеется в горсовете, который утвержден уже и мной, как замом мэра, и мэром города, мы планируем закончить капитальный ремонт моста номер 2 до конца 2018 года. То есть по этой стороне точно так же, как и по той, будут произведены замены аварийных балок, а также лечение более 65 балок, которые требуются ремонта. Кроме того, по этой стороне точно так же будут установлены новые деформационные швы и новое асфальтобетонное покрытие. Причем верхний слой будет выполнен не из асфальта, а он будет выполнен из ЩМА. Это на простом языке, будем говорить, такой модернизированный асфальт, который выдерживает больше нагрузок и который более устойчивый к воздействию и высокой, и низкой температуры. Половина дороги, которую перекрывать не будете, любой транспорт по ней может ездить? Без исключения, полностью, абсолютно любой. И общественный, и легковой, и грузовой, если это наш, позволяет. Напомните, пожалуйста, сколько денег в прошлом году потратили и сколько в этом собираетесь? В этом году потратили 70, в прошлом году потратили 73 миллиона гривен. В этом году мы будем обсуждать стоимость ремонта моста после проведения, уже после тендера и после заключения договора. Я же не знаю, может быть, на тендер придет и скажет, что мы за 50 миллионов гривен его отремонтируем весь. После того, как будет состоится тендер, как закончатся торги, как будет подписан договор, тогда уже сможем говорить конкретно о конкретной его стоимости. А что со второй полосой? Я так поняла, перекроют вот эту, которая не была ремонтирована. Что будет со второй? Перекроют полосу, которая не была отремонтирована. По той полосе, на которой уложено временное асфальтно-бетонное покрытие, движение будет осуществляться в реверсном режиме. То есть утром с левого берега будет двигаться на правый 2 полосы, с правого на левый 1. В вечернее время с правого берега на левый 2 полосы, с левого берега на правый 1 полоса. Мы установим реверсные светофоры, и согласно этих реверсных светофоров водители смогут увидеть, в каком движении, в каком направлении, в каком потоке им двигаться. А достраивать ее будут? Там же не закончен ремонт. Ну, конечно, будут. Когда? У нас до конца этого года мы планируем закончить весь капитальный ремонт моста. Полностью мост будет перекрываться ориентировочно с 1 августа по 1 октября. Это предварительные данные. То есть конкретно за месяц мы предупредим всех жителей о конкретной дате перекрытия, полного перекрытия моста. Перекрыт мост будет в том числе и для общественного транспорта. То есть эту полосу сделают до 1 августа, а потом уже постоянное покрытие на весь, я правильно понимаю? Не исключено, совершенно верно, конечно, конечно. И конструктивные элементы, перила, фонари будут точно такие? Точно такие же, идентичные. Покрытие сделают на уже отремонтированной полосе одновременно со второй, или же вот сейчас сначала сделают покрытие, а потом... Покрытие, которое лежит на так называемой отремонтированной полосе, это временное покрытие. В любом случае, то есть оно будет сниматься до основания, заново будет переукладываться. Его уложили временно для того, чтобы до начала следующего этапа ремонта по нему можно было передвигаться транспортными средствами. Это асфальтобетонное покрытие будет демонтировано и в несколько слоев уложено новое. А кто подрядчик, когда он заступает к работам? Кто подрядчик? Подождите, на сайте Прозора есть Кроме информация о том, что тендер на 314 миллионов и аукцион в этом тендере должен пройти 23 июля. Это ошибка? Нет, это ошибка. По-моему, 17 июля, если я не ошибаюсь. Мы Да. в своем отчете сказали, что 17 июля. То есть эту ошибку поправят? Я потому думаю, что да, она- то есть, насколько я знаю, 17 число. 17 июля. Июля. Ну, журналиста спросите. Сайте Нет, на сайте Прозора. 23 Прозора, ну, июля. есть посчитанная калькуляция стоимости ремонта моста. Вышли с таким предложением. В прошлом году, по-моему, у нас по результатам тендера удешевление произошло, по-моему, на 15%. Это следите за ценопонижением, следите, кто какие цены будет предлагать, чтобы потом не было разговоров, не было криков, а почему так или почему.
достаточно важный для города ремонт. Обращайте внимание, кто делал какие предложения, и какая фирма, из которых будет принимать участие в торгах, какая из них имеет опыт ремонта мостов. Потому что, как правило, придет фирма, которая продавала в Полтавской области канцелярские бумаги, туалетную бумагу. Потом приходят и говорят: ой, а мы дали дешевле всех на 20 миллионов гривен, мы, правда, мост ни разу в жизни не ремонтировали, а месяц назад получили лицензию, у нас почему-то завернули. Поэтому, пожалуйста, журналисты, максимально внимание к проведению тендера, чтобы не было потом никаких глупых вопросов. А С ремонт разными мостов подрядчиками Что? качество может отличаться, и как Конечно, это потом конечно. на эксплуатацию может повлиять. Прежде всего выбираются подрядчики, которые имели опыт аналогичных работ в проведении таких работ. Кроме того, со стороны каждого подрядчика вносится банковская гарантия на проведенные виды работ. То есть, если что-то вдруг пойдет не так, чтобы у городского совета были деньги, за чьи средства это можно исправить. Но я думаю, до этого не дойдет. По той стороне моста, который у нас выполнялись ремонта, к подрядчику по качеству ремонтных работ, у нас по качеству работ у нас нет никаких вопросов. А скажите, пожалуйста, ремонт других мостов на Комсомольский остров, там были разные проекты, они откладывались. Когда будут деньги. Когда будут деньги, то сделаем. Давайте сразу все мосты в городе перекроем в один год, да? Нет. Все. Чего? Давайте сразу сделаем. И плоты сделаем, 2 аэропорта построим, один здесь, второй здесь, чтобы люди могли перелетать туда. Давайте все мосты закроем в один год. А завтра в какое время почему закрывают? решили легковому транспорту разрешать проезжать? Это не будет создавать проблем на вот этой вот? Не будет создавать, когда будет создавать проблемы для нагрузки, мост полностью перекроется. Пока будут проводиться демонтажные работы, работы по демонтажу ограждения, работы по переносу, если вы видите вот эти все сети, которые идут в коммуникации, это все тоже необходимо переносить на другую сторону. Временно это не будет мешать движению. Иногда, может быть, в какие-то определенные дни, в ночное время, скажем, с 2 часов ночи до 5 часов утра, мост тут будет перекрываться полностью, может быть, я не говорю, что это будет, может будут единичные случаи, об этом всех будем информировать. А во когда сколько именно завтра завтра? перекроют? Когда перекроют, тогда скажем. Да, завтра в какое время? Неизвестно, в какое время, мы пока занимаемся этим вопросом. Ну, завтра. Для нас опоздали, когда и для кого перекроют мост и полосы. Приступаем к подготовительным работам по перекрытию моста с завтрашнего дня. Планируем до понедельника полностью движение по одной полосе.